Здравствуйте! У пользователей пеллетных каминов возникает много вопросов по его обслуживанию. Сегодня я расскажу вам об обслуживании пеллетных каминов Thermal. Обращаем ваше внимание, что среди услуг, предоставляемых сервисными специалистами компании Thermal Shop, есть услуги очистки пеллетного камина, дымохода, а также возможно заключение годового сервисного обслуживания. Внимание! Все операции с пеллетным камином необходимо производить, дожидаясь его полного остывания. Не забудьте обесточить камин перед операциями очистки внутреннего пространства камина. Сегодня я расскажу про очистку пеллетных каминов от компании Thermal Shop. Перед нами пеллетный камин воздушного отопления Thermal 10 Vent. Это готовая к работе система воздушного отопления. Для него не нужны радиаторы, трубы и теплоноситель. В едином корпусе объединены топка, теплообменник, просторный бункер на 15 кг пеллет, вентиляторы для распределения горячего воздуха и система автоматизации непрерывного горения. Пеллеты – это твердое топливо. При его сгорании образуются зола, иные продукты сгорания, которые впоследствии затрудняют процесс горения, теплопередачи и эффективности пеллетного камина. Пеллетные камины Thermal необходимо периодически обслуживать. И сейчас я расскажу, как сделать это правильно. Для ежедневной очистки необходимо выключить пеллетный камин Thermal и произвести очистку топки. Для этого дожидаемся полного остывания камина. Вынимаем топку и вытряхиваем несгоревшие пеллеты. Обратите внимание на чистоту отверстий в топке для доступа воздуха. При использовании низкокачественных пеллет может образоваться шлак в топочном пространстве, полностью перекрывающий доступ кислорода к пеллетам и препятствующий равномерному сгоранию, дожигу и заполнению пеллетами топочной части. При неоднократных проблемах с удалением шлака и забиванием отверстий поменяйте пеллеты на более качественные. Обратите внимание на пространство под топкой. Там не должно быть пеллет или золы. В случае деформации топки следует ее заменить. В продаже у компании Thermal Shop имеются запасные топки из нержавеющей стали или чугуна. Необходимо ежедневно досыпать пеллеты в бункер. Бункер пеллетного камина Thermal 10 Vent имеет вместимость 15 кг, что хватает на один день непрерывной работы. Для увеличения длительности горения имеются дополнительные бункеры емкостью 60 литров или 200 кг, которые существенно увеличивают автономность работы. При работе камина стекло в дверце может стать грязным. Скорость загрязнения стекла зависит от качества пеллет и особенностей работы системы удаления дыма. Для очистки стекла используйте хлопчатобумажную ткань или газетную бумагу с небольшим количеством чистящего средства для стекла. Для очистки жаропрочного стекла дверцы рекомендуем использовать специальные жидкости производства компании Hansa. Большинство операций по очистке пеллетных каминов Thermal специалисты компании Thermal Shop производят с помощью специального зольного пылесоса. Это специализированное устройство позволяет качественно и без проблем убрать золу, древесную пыль из труднодоступных участков. Ежедневно производите очистку нержавеющего теплообменника пеллетного камина Thermal с помощью специального рычага. Каждые 3 дня требуется убирать зольник с продуктами горения. Для этого отключите камин, дождитесь, пока он остынет, откройте дверцу, достаньте зольный ящик и высыпьте его содержимое. Будьте внимательны! Даже в остывшем камине в зольном ящике могут содержаться тлеющие пеллеты. При использовании зольного пылесоса убедитесь в отсутствии тлеющих фрагментов пеллет. Они могут повредить ваш зольный пылесос. Периодичность очистки зольного ящика зависит от качества используемых вами пеллет. Чем ниже процент зольности, тем реже потребуется чистить ваш пеллетный камин. Это мешок пеллет 15 кг, а это зола, которая образуется при сгорании 15 кг пеллет. Не допускайте переполнения зольного ящика. Ежемесячно необходимо чистить теплообменник с помощью систем химической очистки, добавляемых в бункер, и после остывания камина металлической щеткой и пылесосом для золы. Также ежемесячно проверяйте состояние уплотнителя на дверце камина. Благодаря уплотнителю достигается герметичность дверцы, что важно для правильной работы камина. Необходимо периодически проверять уплотнитель, и если он поврежден, заменить его. Ежемесячно требуется почистить бункер от пыли.
Необходимо дождаться окончания пелет в бункере и с помощью вакуумного пылесоса почистит бункер и шнек пелетного камина от древесной пыли. Даже у пелеты идеального качества может присутствовать некоторое количество древесной пыли. Удаляя ее из шнека котла, мы увеличим его ресурс и делаем горение пелет более стабильным. Просим внимательно отнестись к отсутствию в бункере камина опилок, древесной пыли и посторонних предметов, способных помешать работе камина. Примите меры по недопущению попадания влаги в бункер с пелетами. Это может привести к образованию заторов в подающем шнеке. После окончания отопительного сезона требуется произвести все вышеупомянутые типы очистки, после чего произвести ревизию и очистку дымохода. Чистый дымоход гарантирует нормальную работу камина термал. Необходимо регулярно прочищать дымоход. Чистка и уход за камином необходимы для его нормальной работы. Эту операцию нужно производить вовремя. Общая же очистка рекомендуется после использования 1800 кг пелет, но не реже раза в год. Обратите внимание на подшипники скольжения узла подачи пелет. Подшипники скольжения шнека являются устройствами, которые необходимо обслуживать. Раз в сезон их надо смазывать высокотемпературной силиконовой смазкой. Данный вид обслуживания может быть выполнен силами как специалиста, так и пользователя. Очистка сервисных карманов пелетного камина. Удалите зольный ящик. За ним вы увидите сервисную дверцу для обслуживания каналов движения дымовых газов. Открутите ее крестовой отверткой. Прочистите пространство за сервисной дверцей. Обратите внимание на количество и характер золы. Возможно, вам следует уменьшить сроки между плановыми очистками камина. Теперь вы можете быть уверены, что ваш пелетный камин термал прослужит вам долгие годы и будет радовать игрой огня и теплом. Пелетные камины термал. Новые грани тепла в вашем доме.